Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні знаходимося в такому необичному місці, так? Ну, Ви привикли бачити средні свиней і так далі. Друзі, у нас сьогодні таке, значить, скажімо, невеличке родинне свято, так? Значить, є в нашій родині е так, яка сьогодні з нами. Це буде. Також святкувати, свет кулаты, ей всего наилучшего, миру та добра, здоровья и так далее. Да, ну что? Так, заведение, в котором мы находимся, так называется, оно взагалі имеет две названия. Значит так, Леди Ю, да? Или правильно? Леди Ю? Легенда. А, Легенда. Легенда Ю. Ну и другая, друга назва, это Калиба. Правильно? Калиба, да? Значит, эти кто скажем, ну, сорцы за месте, ну и близлежащие села, она знает заведение вот ценам да, сок. Так. На чем мы остановились? А, значит. Э скажем так, ближайшие села Атартиза. Я думаю, они знают это заведение, так, легенда Ю и Калиба. Значит, тут, сегодня мы сюда приехали, так, в таком, значит, в нашем родинном коле. Ну, ведь святкуем день рождения дружины. Ну, друзья, будьте с нами, не перемыкайтесь мы вам покажем Працювати ми вміємо, так? Ну потрібно ще навчитися відпочивати. Ну от сьогодні ми оце вам і покажемо, і розкажемо. Будьте з нами, не перемикайтесь. Так, зараз покажу вам трохи територію, так, тут доволі таки культурно. Така площадочка є для дітей. Правда, вхід до лабіринту 50 гривень. Вік дитини не більше 10 років. Не знаю, дітки тут ганяють, щоб її ніхто спортив не бачив. Так, кіса теж на шашлик. А -а -а. Так, ну это как территория, красиво, фонтанчик тут один маленький такие работает. Так, молодежь отдыхает. це вход центральний вход да ну тут на включаються такі фонтани. Ну, вообще тут дуже подобається нам тут відпочивати ми вже тут не перший раз скажем так доволі все культурно ну і саме саме головне це вкусно кормят вкусно готовят тут. Красота. Свежий воздух. Фонтанчики работают. Так, машинка наша припаркована. Да, тут девица, тут есть себе машину запарковать, как бы место есть. Ну все отлично. Вот а тут такая большая зала есть, так. Тут проводят всякие торжества. Родины, христины, и свадьбы, и так далее. И, короче, все что угодно. В общем, одним словом, это заведение пользуется, скажем так, неплохим спросом, так. Людей тут всегда хватает. Сегодня у нас четверг. Третий желтый. Э, ну, люди потихонечку смотрю уже. Места уже заняты там и так далее. Ну, друзья, как-то так. Так, ну погнали до самого головного. Подимся, что там нам принесут. Дороший, хороший, хороший. Так, и что тут нам принесли? А свет тут включает, не? Включат, наверное, да? Пока так. Значит, э -э их на фермового, як правильно называется, коржик здесь с мальцем, да? Ну, лепешечка, да? Ладно, хорошо. Ну, попробуем сейчас лепешечку. Так, ждем пока принесут нам основные блюда, так, то, что мы заказывали. Ну, а зараз принесли нам, что, картошку фри. И теперь соус идет до картошки. Гранатовый сок, это не вино, потому что я за рулем. Ну, себе. Сейчас. О, <плес> это пицца нам, да? Угу. Все, спасибо. Пожалуйста. Так, девочки, старается бегает туда-сюда, не успевать за нами. Вкусный, да? А ну, на машине с этим с их сальцом. Фирменное их сало там, ну, с малец с чесноком. Пицца я... Вкусная? Пицца вкусная. Так, ну ждем основные блюда, что нам должны принести. Угу. М -м -м -м. Классно. Кусочек этих формов потом что так мало этого положил Бомба. шашлычок поступил. Шашлычок угу. кому -то. да, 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 Можно давайте сюда одну порцию. Это угу. тоже один, да? а, спасибо. Так, шашлычок подошел. Ну, сейчас попробуем. Шашлычка. Вот Ну что ж, что это? Давай, пару песочек. Так, лепешку я их наберем. Из моло. Причем он ее делает, это тесто как жива. играя. сто процентов на кефире. Чешук тоже классный. Mm -hmm. Классный? Чешуль. Сок гранатовый. Ты будешь? Не больше. Так, так, ну что? Ну, мы тут взагалі-то, скажем так, на первый раз в этом заведении. Тут классно, нравится, все, все свеженькие, все и, и цены довольно-таки тоже доступны, нормальные цены. Ну а сьогодні ми тут зібрались ну, велике свято в нашій родині, день народження моєї дружини. Хочу їм привітати з цим святом, так побажати їй е, всього найкращого, здоров'я, миру та любві. Ну і, звісно, нехай буде в неї все гаразд. А буде в неї все гаразд, буде і в нас також. Давайте от за цей вип'ємо. что какие-то тетки трохи, да? Нет? Да, должен такие быть? Да. Без сахара. Кисло. Что Нельзя. Все. Иди, иди, иди. иди. ну давай, ладно, это беда, иди сюда, на. Пс -пс, давай. Шашлык просто тает во рту, да? Нет, да, я не пару кусочек. Я не хочу. Так, ну сейчас должны сушить это мясо суши, роллы или как оно правда? Не, <говорит> да, ну сушлык классный. Mm, -hmm. еще соус есть. А? Соус есть для пиццы. Mm -hmm. так, процесс идет, все очень вкусно. Так, Даша, давай для, для мамы пару слов. Пожелай добра и всего наилучшего. Поздравляю с днем рождения тебя. Чтобы жила столько же, сколько прожила. Будь здорова. Спасибо. И буду Радовать тебя. Спасибо. Да, я согласен. За этой выпей. Пожалуйста. Спасибо. Это. Так шашлык очень вкусный. Трат, Лепешка, это ваш коржик вообще на, на чем их делают? На кефире, не? Да. Очень вкусный. Передайте тем, кто их делает, большое спасибо. Дуже смачно. Так, принесли нам роли, да? Я, в принципе, себе роли не заказывал, потому что я их, скажем так, не очень люблю. Ну давай, пробую роли. Я, ну, Даша, пробую роли. А соевый соус. Есть? Нет. Забыл. был, давай. Ну, красная, да. да, да. Так, можешь позвать. Ну. А -а -а. Суевый соус забыл, да? красоты. Не, мы разделись на что. Нет, там не так удобно. Знаешь, как легко? Просто втыкаешь. А вот, я так... Ну, тогда они а, не разделены. Ну, да. Короче, их радуют метисты, правильно, mm -hmm. да? Mm -hmm. Вкусно? Mm -hmm. А он девочка или А соевый соус есть? А... я забыла, да, принести? Сейчас я принесу. А, да. хорошо, хорошо, спасибо. спасибо. <coughs> Надо еще в осаде. Угу. О. Горько, остро. Да. А вот это красное как называется. Имбирь. Ой. Да. Имбирь. Квашеный имбирь Ну, Он должен перебивать вкус Ну, ты должна после суши пробовать После каждого сорта? Да Чтобы перебить вкус Так, свет там включил И свет горит все отлично. Можем сидеть до утра тут. Mm -hmm. Еще. бомба. Надо подождать. Пока свои Сольный соус. Да. Да, спасибо. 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 Так, в принципе, что не подадут, все съедают. все вкусно, Дуже вкусно. Так, шашлык зашел хорошо, шашлык тая во рту просто. Так, сейчас на очереди роллы. Ну, роллы вкуснее. Что такие из состава этих ролл? Креветка лосось, рис, огурец, огурец и соус, да. У -у -у -у. Вот это имбирь, а вот это зеленый. Васаби. Васаби. Это кто его ел? Этот челентаночек? <laughs> Или как его? Молчишь. <laughs> кто его ел? Как этого актера? Французского? Да, французская фильм, комедия. Фильм называется Комедия Васаби. Вассаби, да. Ну, так как в этом фильме ювин Васаби, так, то есть <coughs> в реальности так и есть и нельзя, потому что Ну Потому что она сильно остро да? Yeah. Ну как-то так. Ну что, вкусно было? Да. Отлично. Ну, отлично. Так, пиццу да. не И эти коржики остались их не так. Заказала сейчас себе каву. Тут, слушай, свиноградовки полно. что-то у нее сломалось. Вот так, программа. в очередь тут красиво включила и там подсветки всякий свет и довольно таки территория красиво освещается. Ну, приятно отдохнуть. Можно порекомендовать это заведение заведения людям, а? Да. Так, друзья, значит, в двух словах. Підведемо підсумки, як то кажуть. Значит, смотрите, Хорошо посидели, так, отдохнули, попраздновали. Все класс. Значит, блюдо у них все готовится супер, свежайшим. Ну, качество просто обалденное, на высоком уровне. Значить, що я хочу сказати? Ну от друзі, всім велика подяка, хто дивився, хто був з нами весь цей час, так що я можу сказати цього заведення? Значить, всі ті, у кого є вільний час, так і кошти. значить, Я думаю, легендаю і Лі калиба вас зустрінуть з розпростертими руками, як то кажуть. Значить, тут можна відпочити так. ну, просто посадить, и отдохнуть и так далее. Ну, как-то так, друзья. Всем пока, до встречи на канале. Так, попробуем еще кофе, да? Ну, я пробовал, мне понравилось. Тебе инструкция как Как надо держать палочку? Так, дивіться, оставляю вам назву, так и контакты для замолвления, так. Э, сюда стоит приехать, ну, э, по крайней мере, чтобы хотя бы вы побачили своими э, глазами, как тут что, культурно и так далее и тому подобное. Значит, друзья, посидели, отпочили, так. Значит, э, ну, в конце нашей трапезы такую скриньку приносят, да. Ну, як как бы без нее никуда. Ну и сюда вы должны положить окошко. Вот. Там будет чек вам и так далее. Ну, все по-честному, правильно? Так повинно будет. Так, если что-то остается, хочешь домой забрать, Какие контейнеры вам дадут. И вы можете это все запаковать себе. Ты все. Она закрыта или нет, там она открыта. Ничего. Так, все кругом сверкает, светится. И фонтан подсвечивается. Ну, довольно так неплохо. Все выглядает. Давай, давай, давай. Ты хочешь фото? Да, Смотри, как красиво. Угу. Наверное, не будем ждать следующего день рождения. Приедем раньше сюда, да? И там подсвечивается фонтанчик, и там, и там, и везде, и тут. Давай, сейчас, Oh mm -hmm.